друзья! Сегодня мы проводим уникальный внутренний тест компании «Все соки». Мы сравним две соковыжималки. Вот эту штуку наверняка вы знаете. Это, кто бы мне что ни говорил, это самая крутая в мире горизонтальная одношнековая соковыжималка. Sana Omega 707. 200 Вт, 65-70 оборотов в минуту. Обороты колеблются в зависимости от сложности продукта. В общем, это реально самая крутая в мире горизонтальная одношнековая соковыжималка. Она у меня уже примерно 2 года и ни разу еще меня не подводила. И сравнивать ее сегодня мы будем с вот этим аппаратом, который похож что ли на фрезеровочный станок. В общем, не знаю, как-то странно он выглядит. Короче говоря, это Huron. Все привыкли к тому, что Huron делает, возможно, лучшие в мире вертикальные одношнековые соковыжималки, но вот это горизонтальная одношнековая соковыжималка прямиком из Южной Кореи. Давайте посмотрим вообще, что она из себя представляет. Ну, что из себя представляет Sana, все знают. Обычная соковыжималка. Шнек, ну, корзину не буду откручивать. В общем, все по классике. Здесь тоже, в общем-то, все похоже, но есть один интересный момент. Давайте сравним. Понимаете? Так, ну, для начала вообще, что из себя представляет. Да, кстати, этих соковыжималок в России нет. У меня сейчас уникальный тестовый аппарат, в принципе их всего в России 2, вот один стоит у меня дома. Так, это 100% Южная Корея, не переведенная соковыжималка, то есть все корейскими кластерами написано, буквами. Так, ну давайте, ладно, я вам раскрою, примерно посмотрим. Вот такая уже поюзанная за 2 года отжимная корзина, с которой ничего не случилось. Ну, диаметр примерно одинаковый. Здесь все тоже довольно-таки просто. Нет, не просто. Нужно сначала сделать так. Нет. Нужно сначала сделать так, потом так. Да. Шнеки. Шнеки практически идентичные, потому что Sana делается тоже на хюромовских заводах в Корее. Ну, очень-очень похожие. Вот, я думаю, что практически никто, за исключением этого бульбышечки, не отличит. Теперь главное не перепутать. Так, это моя любимая Sana, это, не знаю пока, такой Huron. Дальше, сеточки. Сеточки тоже похожи, очень похожи. Горизонтальные одношнековые машины. Если бы не одно «но», я бы сразу сказал, что КПД должен быть одинаковый. Но есть одно «но». Здесь 200 Вт и примерно 70 оборотов в минуту. Здесь 150 Вт и 80 оборотов в минуту. Короче говоря, мощей здесь меньше, оборотов чуть больше. Но на самом деле обороты это не такая важная штука, если их меньше, скажем так, 100, 110, 150. Все, что ниже там, 100 оборотов, все в принципе нормально, продукты не окисляются. Так, сетку вставляем. Здесь все нормально, где-то 70, где-то 80 оборотов. Но вот эта крышечка, она действительно уникальная. Сейчас будет сложно приблизить. В общем, как выглядит крышка в обычной Сане. Вот крышечка, мы закрываем и можем начинать отжим. Здесь крышечка, не просто крышечка, она еще внутри с такими лезвиями. Не знаю, зачем это делается, скорее всего для того, чтобы уже максимально разрезать жмых на выходе и добавлять последние капельки сока. В общем, такая штучка, здесь 3 лезвия. Ну, когда будем делать уже нормальный обзор, естественно, все покажем. 3 лезвия. Не знаю, как это сработает, посмотрим, сейчас замерим КПД. Что будем делать? Будем отжимать морковь и будем отжимать апельсины. 2 самых популярных продукта. И посмотрим на КПД. Так, друзья, здесь у нас ровно по полкилограмма морковки. Показывать не буду, потому что неудобно, сейчас не в студии находимся, но поверьте на слово, обманывать никого не собираюсь. Полкилограмма. Посмотрим, что получится. По шуму. Это без продукта. 707-я Sana. Ну, в принципе, можно отжимать даже утром, если у вас есть маленький ребенок. Это Huron. Погромче. Мягко говоря, ребенок, скорее всего, проснется. В общем, дальше еще один момент. Я принципиально никогда, не нарезаю морковку. Я знаю, что для многих соковыжималок рекомендуется нарезать твердые овощи где-то по 3-4 сантиметра. У меня принцип простой. Я не говорю, что так нужно делать, но у меня принцип простой. Если это пролазит, значит она все схавает. Ну, все очень просто. То есть, единственное исключение может быть, если вдруг каким-то боком
Так, я, по-моему, ее уже не смогу вынуть, но фиг с ней. Если вдруг как-то морковка не пролезет, вот тогда, да, нужно уже там исхитриться, как-то ее разрезать и так далее. То есть я на мелкой части не режу. И в этом тесте я тоже не буду резать. Если остановится, значит остановится. Если остановится, значит остановится. Поехали. Так, здесь отжим закончился. После того, как вы забрасываете последний кусочек продукта, обязательно дайте соковыжималке поработать. Ну, хотя бы секунд 30. Так, это было примерно по полкилограмма морковки. Полкилограмма морковки на сане это, ну, где-то вне сезон получилось, наверное, 180 миллилитров. И поехали обратно. Так, где-то 192-193 грамма, значит, как мы считаем? Мы берем калькулятор. Что ж такое? Мы берем калькулятор и высчитываем 193 делим на, ну, примерно 500 у нас было. Где-то 39-40%. Вне сезона. Так, теперь вот это существо, которое похоже на мотыльный станок. Посмотрим, что получилось у нас здесь. Напоминаю, этой соковыжималки вообще в России пока нет. Вот то, что вы видите, его вообще нет. Это миф. Так, ну, по-моему, здесь сока получилось больше. Ого. Ого. Нежданчик. Так, чтобы не наклонять. Ну, 210 где-то. Примерно 210 миллилитров. Так. И смотрим наш КПД. Смотрим наш КПД. Ай-яй-яй. 222. Так, 222, значит, 222 примерно делим на 500. 45%. Короче говоря, удивительно, но факт. Вот это существо, которое называется, по-моему, в корейской классификации, по-моему, это FBO или FBS 07, как будет в России называться, не знаю, выиграла. По крайней мере, в этом тесте она одержала верх процентов на 7, наверное, сделав больше сока. Итак, друзья, мы вернулись. Помыл я эти соковыжималки. Чуть-чуть сложнее ее мыть, просто потому что джимная корзина достаточно высокая. Вот. Ну, в принципе, и щеточка в комплекте, но я, как обычно, этим не пользуюсь. Так, у нас здесь тест на апельсинах ровно по 1 килограмму. Надеюсь, это видно. Вот прямо сейчас ровно на весах измерил. Напоминаю, что мы продолжаем тестировать, ну, во-первых, пока лучшую в мире горизонтальную одношнековую соковыжималку Sana 707. Это моя самая любимая машина. Она со мной и огонь, и воду прошла. И даже медные трубы немножечко застала. И вот эту новейшую разработку от Huron, по-моему, СБО или СБФ путаю 0,7. Давайте посмотрим, что у нас получится. Также прямо одновременно все запускаем. Ну, понятно, что КПД на апельсинах будет очень неплохой в любой соковыжималке, но мало ли, может, и здесь она тоже нас удивит. Так, понеслась. Она шумнее. Поехали. Если я зря так пальцами лезу, там лезвие все-таки. А с другой стороны можно лезть. Так, наверное, все. Ну, сразу хочу отметить, она все-таки пошумнее. Ну, конкретно так децибел, наверное, на 5, она громче. Ну, давайте посмотрим, что у нас получилось. Жалко, сейчас эти капельки будут
Ну ладно. Поехали. Из 1 килограмма апельсинов на 707 у нас получилось 7 сотен. 700 миллилитров. Так, обнуляем и смотрим. Смотрим КПД. Так, 66%. Ну, 65,6. Короче, 66%. Здесь очень легко считать, потому что от килограмма идет. 66% на так себе апельсинах, но, по-моему, это неплохо. Так, и у нас теперь, значит, 700 миллилитров и где-то 60, сколько я сказал? По-моему, 65 или 66, неважно. Так, и вот наш этот маленький монстрик, который умудряется делать очень хороший КПД. Так, ну он опять выиграл. Он конкретно выиграл. Я уже немножечко даже удивлен. Где-то 780-790 миллилитров. Я пока не могу найти этому объяснение какое-то. Мощность меньше, оборотов чуть больше. Возможно, действительно, вот хюрмовцы молодцы. Еще, кстати, сок капает, между прочим. Хюрмовцы молодцы и сделали вот это вот интересное лезвие. Так, 74%. 74%. Ну, это... Короче, он победил. Что там греха таить, он реально сегодня победил. По крайней мере, на достаточно... Так, сейчас все капает. На достаточно твердых продуктах он выиграл, ну, скажем так, нормально. Несколько процентов, но здесь он выиграл как бы конкретно. Не знаю, что сказать, на самом деле нужно тестировать дальше. Напоминаю, что этот аппарат появится в России не ранее конца зимы, а скорее всего это уже будет весна. Но я думаю, это будет очень крутой аппарат, и не исключено, что он, прошу прощения за такой сленг, он реально может порвать рынок. Скажу по секрету, он будет не очень дорогой. Но это по-прежнему Южная Корея, это никто иной, как Хюром. Именно Хюром почти 40 лет назад, 40 лет назад, когда вас еще не было даже, хотел сказать, в живых, когда вы еще даже не родились, этот аппарат, эта компания придумала вот эту безопасную шнековую технологию шнекового отжима, засертифицировала ее, и впоследствии, в принципе, все компании, которые делают сейчас такие соковыжималки, это либо нелегальные копии, если мы говорим про какие-то магазинные соковыжималки, которые там стоят 5, 8, 10 тысяч рублей. Либо, если мы говорим про какие-то очень крутые бренды, это лицензия. То есть покупается право на использование. Вот такой Хюром. Дальше будем тестировать. Надеюсь, вам понравилось. Если да, ставьте лайк. Это был такой домашний тест. Все, друзья. Надеюсь, вам понравилось. Всем пока. Увидимся очень скоро.